Здорово, любитель кубиков! В прошлых роликах, вот в этих, мы разобрали способы фарма БП на всех северных локациях. Но у нас же остался юг, очень большой юг. И сегодня я бы хотел начать с прошлой имбы. Что же за имба локация прошлого сезона? А это свалка. Слышал я инфу, что ее понерфили немного. Но так ли это на самом деле, я не знаю. Поэтому предлагаю выяснить, сколько можно в текущий момент фармить там уровня БП, и актуальна ли эта локация на текущий момент. Что же по поводу закупа? Он у меня нестандартный, беру все для плотного фарма. Также, естественно, обязательно нужно взять схроны. Ну и по снаряге уже классика. У меня это Сатурн, СТС и сборочка на вес. Но это очень плохой вариант для свалки, так как там нужно брать что-то скоростное и бронированное. Но мне пофиг, я побегу так. Вообще похуй. Кстати, раньше я уже делал обзор на эту локацию в прошлом сезоне. Сейчас просто проверяю, насколько она все еще актуальна. Итак, первый забег. Прибежал на локу, сразу начал методично ликвидировать врагов. Кстати, данный эксперимент я провожу на почти пустом сервере, чтобы можно было понять, сколько максимально можно выжить из этой локации. Поэтому от этого будем отталкиваться в расчетах по среднему значению и т.д. Какой-то определенной стратегии здесь на локации нет, просто фармишь все подряд. Я обычно бегаю вот такие круги, начиная вот отсюда и вокруг, зачищая по дороге все споты и ставя схроны. Но и этот раз не исключение. Выпотрошив свинок, я поставил схрон и побежал дальше. Вообще, прямо сейчас о таком фарме особо нечего рассказать, просто однообразный фарм. Но нужно что-то придумать, чтобы чуточку увеличить хронометраж. Поэтому я просто сделаю небольшую нарезочку фарма под музыку без звука. Кто не хочет смотреть, перемотайте на время, которое написано на экране. Кстати, друзья, напишите в комменты, стоит ли мне постоянно говорить свои действия по типу «Вот сейчас я пошел фармить собачек, так как они ближе». И в общем все в таком духе, на протяжении всех забегов. Или такая подача материала неинтересна. Просто многие ютуберы так делают, а я наоборот стараюсь более кратко преподнести информацию. Итак, у меня уже заканчивались энергетики и бафы. Это сигнализировало о том, что пора на вынос. Поэтому я забрал все с тайников, и у меня вышло 219 запечаток за полчаса. Потом я продал весь хлам, и вышло несчастные 51 тысяча денег. Вообще, по сути, на свалке даже не обязательно брать патроны, чтобы ломать оружие. Всех мобов можно спокойно вырезать ножом. Правда, это будет дольше, чем с оружием. А нам ведь важна скорость получения опыта. Поэтому так и получается. С ножа я режу только собачек. Второй забег абсолютно ничем не отличался от предыдущего, разве что у меня появились конкуренты на локации. Людям, видимо, тоже не спится в 4 часа ночи. Я старался максимально избегать всяких фармящихся спотов. Вообще, за второй забег, который длился также полчаса, у меня вышло 224 запечатанного опыта и хлама на 50к с купу. А вот теперь самое интересное — это результаты. Статистика, да и сравнение с кузней в принципе. В общем, за час фарма на свалке у меня вышло 443 запечатанного опыта, то есть 11 уровней. Но плюс за споты я зафармил около 4 уровней, даже чуть больше. То есть в общем за час вышло 15 уровней, как и в моем предыдущем ролике. Так что никто свалку не нерфил, и это неоправданные слухи. Но вопрос в другом. Все эти 15 уровней — это просто идеальный вариант, без смертей и без конкуренции на АФК сервере и фулл мостах. На практике же в реальности свалка — это мясная точка. На мостах, конечно, людей будет поменьше, чем на ветеранках, но днем здесь народу тоже нормально бегает. Просто у всех сейчас на слуху кузня, так что она на хайпе. Поэтому на свалку многие забили. Также учтите, что после этого видоса еще больше народу подключится на свалку, если видос норм зайдет. В общем, что я хочу сказать. При реальной конкуренции можно делать около 8-10 уровней в час. В среднем где-то. На ветеранках будет поменьше.
Ведь, как я и говорил ранее, мои 15 уровней – это самый максимум, который можно здесь делать. Если сравнивать свалку с кузней, то безусловно я бы выбрал кузню, так как там всегда много народу. Неважно, ночь это или день, и с конкуренцией ты и так можешь делать от 10 уровней и выше. А если попадешь на ФК сервер, то на кузне будет и более 15-20 уровней в час. Единственное, как по мне, время, когда можно пойти фармить свалку, это ночь, когда на свалке падает онлайн. Да и тем более, на кузне еще и по деньгам можно хорошо делать. Подводя итоги, скажу, что свалка хорошая локация для фарма БП на мостах, если на сервере мало людей. Но топ-1 локацией для фарма БП она не является. На этом у меня все. Всем спасибо за просмотр и пока.